снова митингуют. Люди по всей стране вышли с плакатами и рупорами, чтобы протестовать против новой налоговой реформы в Украине. Прошло неполных два года, и мы снова собираемся. Мы очень надеемся, что это ошибка парламентариев. Народ – это не быдло. Народ Украины – это вольный, сильный, 1 января у вас будет новая жизнь. И это будет плохая новая жизнь. Налог на землю, налог на воду, налог на, на воздух. Так что нас они просто хотят выжить. Сотни предпринимателей, представители малого и среднего бизнеса, члены профсоюзов и аграрии приехали в Киев прямо под Верховную Раду, чтобы не остаться без работы в следующем году. А з цією новою реформою тварин всі з 1 січня виріжуть. У нас не буде в країні а власного молока. У нас не буде в країні м'яса. Тому ми просто попереджаємо сьогодні Верховну Раду, що якщо вони, не дай Бог, це приймуть, ми просто перекриємо траси в усій країні. Адміна упрощеної системи налогообложения і усилення налогового давлення на граждан України найболі болезненные міста в новому налоговому кодексі будь яке втручання в тіло, якщо так можна висловити, спрощеної системи оподаткування, воно, врешті-решт, призводить до того, що вона потихеньку починає зникати, а значить, починає зникати малий бізнес. Тіми реформами читають люди, власть об'явила їм им війну. Іменно нові налоги привели к масовим акціям протеста підприємців. законопроекта, который полностью уничтожат малый и средний бизнес. Во-первых, снимается моратория и дается фаз всем фискальным службам именно проверять предпринимателей. Второе, 20 процентов от, я имею в от доходов. Это тоже немалая сумма. Кассовые аппараты. Самый дешевый кассовый аппарат стоим 7 тысяч. Предложенное сворачивание упрощенной системы налогообложения просто уничтожит малый и средний бизнес и сельское хозяйство. Що ми будемо говорити про малий бізнес, то він завдяки існуючій спрощеній системі він сам себе так би мовити зробив, сам себе інвестував, сам собі створював робочі місця як для себе, для членів своїх сімей, так і для своїх працівників, і тим самим не сидів на шиї в держави, не не вимагав ніяких допомог. Заплатив новые налоги, предприниматели просто не выживут. При этом податком кодексе и то тяжело. Это само, а не говоря уже о новом кодексе. А те, кому удастся остаться на плаву, будут поднимать цены на свои услуги и товары. Каждый практически думает о том, что это его не касается. Касается и очень хорошо касается. Новые налоги хорошо ударят и по карманам всех украинцев. Теперь налоги платить будут даже пенсионеры. Ведь согласно антикризисным реформам, пополнять государственную казну решили еще за счет их пенсий. Спасибо нашему правительству, что оно зажимает не себе, а зажимает наш бедный, а бедный, несчастный народ. Мизерные украинские пенсии сделали очередным инструментом наполнения государственного бюджета. Как бы один депутат или один правитель посадил бы на своей пенсии хоть один день. Я не говорю месяц, один день хай посидит, то он не будет свои замки и дворника держать, садовода держать, няньку держать. Правда, налогом будут облагаться не все пенсии, а только те, сумма которых выше трех минимальных заработных плат. Немного больше трех тысяч гривен обложение пенсии начинается сверх трех минимальных зарплат, то там уже не так много пенсий и попадут под обложение, поскольку с ростом минимальной увеличится та часть пенсии, которая не попадает под обложение. Такие пенсии имеют не более трех процентов украинцев. Да и облагается налогом не вся пенсия, а только сумма превышения. То есть, если пенсия 4000 гривен, то 3654 гривны не облагаются налогом а 364 гривны облагаются ставкой в 15%. Пенсия облагать это нонсенс. У нас нищие пенсионеры, которые потеряли все свои сбережения, когда была смена строя. Вот поэтому их облагать у нас сейчас, при этом кивая на благополучную Европу. Но на кого мы кидаем? киваем? Если уже говорить о европейской практике, то лишь в немногих странах, например, в Эстонии и Греции, существует подобная практика обложения пенсий налогами. Но в этих странах минимальная пенсия как минимум в 2,5 раза выше украинской. Зато таблетки в Украине станут еще недоступнее. Все медпрепараты подорожают автоматически с подписанием закона и сразу на 10%. Помимо самого налога в 7%, который теперь полностью ляжет на потребителя, с принятием нового налогового кодекса на покупателя еще и переложат все административные расходы компании. Это снизит спрос на дорогие импортные лекарства и часть покупателей перейдет на отечественные препараты. После того, как реформаторы из Минфина подняли цены на лекарства, также минфиновские реформаторы решили наполнять бюджет, обложив пошлиной наши с вами квартиры и дома. Та змін у податку на нерухомість – створити справедливу систему, де більші податки сплачують виключно багаті громадяни, які володіють величезними апартам, квартирами та будинками. Начиная с января 2015 года, огромные дома площадью от 500 квадратных метров будут облагаться налогом в размере 2% от минимальной заработной платы с квадратного метра. Если брать дом 600 квадратов, то жилец, которому не повезло построить такой особняк, будет доплачивать за дом чуть меньше 17 тысяч гривен в год. Это касается только квартир больше э, 300 квадратных метров и домов больше 500 квадратных метров. При этом деньги от этого податка остаются в местных бюджетах. О том что именно население рискует стать жертвой новой налоговой реформы демонстрирует новая редакция подоходного налога сейчас складывается ситуация, когда налогообложение труда ну, работника да, который устроен в штат предприятия оно гораздо выше чем налогообложение у предпринимателя С людей теперь больше высчитают. Есть прямые налоги, которые мы с вами платим со своих доходов, и там нет увеличения. Но есть налоги, которые мы платим в цене товара, там действительно увеличение есть. Налог на доход физлиц Минфин предлагает установить на уровне 18%. Сейчас люди платят от 15 до 20% по подоходному налогу вводится единая ставка 18%. С одной стороны, это как бы больше, чем 15% и вроде как хуже на 3%, но с другой стороны, поскольку нет внутреннего соцстраха 3,6%, то в сумме получается, что 18% вместо 15 плюс 3,6%, то есть вместо 18,6%. То есть даже немножко меньше. А те, кто платили вообще 20%, то для них это уменьшение до 18% существенно, потому что было 20 плюс 3,6, остается 18%. При этом остается еще и военный сбор 1,5%. Фактически украинцы будут платить еще больше со своих заработных плат. Без внимания Минфин оставил неоднократные просьбы Нацбанка по снижению налога на доходы, полученные от депозитов. Инвестиционный налог так и не будет понижен до 15%, а останется на уровне 20%. Сильнее всего от антикризисных мер пострадают любители крепких напитков и табака. Увеличиваются акцизы практически на все, и увеличивается достаточно значительно. Это и табак, и алкоголь, и топливо. Ну, то есть, в принципе, на все увеличивается. Там каждая позиция по-разному, там десятки процентов, там не в разы, там десятки процентов, но это все деньги. Новые акцизы приведут к тому, что пачка сигарет может набрать в цене до 5 гривен, и средняя цена на рынке приблизится к европейской. А алкоголь станет дороже на 20-25%, и стоимость бутылки водки будет достигать 70 гривен. Последствием шокового акциза на алкоголь прогнозируют уход части рынка в тень и возвращение серых схем по обходу акцизного сбора с учетом того, что у нас умеют обходить акцизный сбор, это еще и то, что провоцирует контрабанду в значительной степени. Вот. И не всегда этот акциз поступает в бюджет, он может расползаться по чужим карманам. А кроме того, нельзя считать, что вот если акциз вырос столько-то раз, то во столько-то раз, во столько же раз будет больше и поступления. Налог на роскошь еще одна инициатива, которая коснется автомобилей премиум класса и возрастом до 5 лет. Сумма транспортного налога для потребителей пока остается неизменной. 25 тысяч гривен в год на автомобили класса люкс. Поменяется только само определение элитной машины. 25 тысяч гривен в год за легковые автомобили с объемом двигателя более 3 литров. В возрасте до 5 лет и новые и поддержанные. Налогом на роскошь облагаются автомобили стоимостью более 750 минимальных зарплат и в возрасте до 5 лет. При этом учитывается среднерыночная стоимость, марка, модель, год выпуска, тип и объем цилиндров двигателя, тип коробки передач, пробег автомобиля. Налоговая ставка 25 тысяч гривен в год. Но эксперты утверждают, из-за постоянно растущего курса доллара фиксировать цену машины в гривне опрометчиво. Что такое миллион гривен? На сегодня это 40 тысяч долларов по курсу 25. Разве 40 тысяч долларов это роскошный автомобиль? Абсолютно нет. Тем более, он, министр внутренних дел сказал, что у нас весной доллар будет 70. Значит, если доллар будет 70 гривен, то есть критерий миллион будет стоить автомобиль стоимостью 13 тысяч долларов. Это вообще не роскошь, я считаю. За счет такого налога на роскошь в 2016 году в госбюджет планирует получить около 3,5 миллиардов гривен. На практике все эти нововведения неизменно приведут к росту цен и сокращению импорта поддержанных машин. Это извечная ненависть пешехода к водителю. Да? Типа вот они тут разъездили все. То есть, а вот их сейчас прижучат, вот сейчас их правительство заставит налоги платить. Ну, это неправильно, знаете, создавать в обществе вражду. То есть пытаться демонизировать кого-то, демонизировать автомобилистов, сказать, вот это автомобилисты куркули, они должны больше платить, а вот я бедный пролетарий и не буду ничего платить. Налоговый шок последних дней, который реформаторы обзывают реформой, совершил невозможное. Он заставил политиков и бизнес объединиться в желании остановить минфиновский вариант реформ, пока он не остановил Украину. Будь-яка країна, яка вон яка приймає ту чи іншу податкову систему, перш за все думає за те, щоб система оподаткування сприяла розвитку підприємства, сприяла тому, щоб підприємство могло створювати робочі місця, могло сплачувати заробітну плату, могло випускати конкурентно здатну продукцію. На жаль, те, що пропонувалося, от у нас по цьому законопроекту воно не витрима. Римувало жодної критики, і була тільки єдина мета будь-якими методами, будь-що наповнити бюджет. ще менше логіки в самому процесі прийняття нового налогового кодекса, який в нарушення всіх процедурних норм і здравого смисла приймається не до, а після прийняття бюджету країни. Будемо говорити про те, що у нас вже декілька років підряд все робиться навпаки, згідно бюджетної резолюції, всі зміни, які мають бути внесені в першому півріччі року, який передує бюджетному року. Після цього на базі цього податкового законодавства розробляється проект бюджету, який має бути до 15 вересня, поданий в. Парламент. Потом он там разглядается и все-таки инше. То есть в сухом остатке весь следующий год Министерство финансов, парламент и профильные комитеты будут пытаться составить налоговый кодекс таким образом, чтобы подогнать его под числа, написанные в бюджете, или наоборот. Тобто в будь-якому випадку, якщо будуть внесені зміни, до, чи буде розроблено податковий кодекс в першому півріччі, чи в першому кварталі, чи в першому півріччі, але в будь-якому випадку в наступному році, то бюджет 2016 року, він вже жодним чином не має ніякого законодавчого права базуватися на цьому законі. Це вже може бути бюджет 2017 року. А пока этого не случится, бизнес вместе с простыми украинцами будет сидеть на пороховой бочке и надеяться на то, что в проект законов, которые составили в Министерстве финансов, вдохнут здравый смысл и оптимизируют его до уровня, когда он будет хотя бы не мешать работающему бизнесу.